Всем привет, дорогие друзья, меня зовут Андрей Питерский. Мы сегодня приехали на рыбалку, несмотря на то, что сегодня очень холодно, несмотря на то, что сегодня очень сильный мороз, несмотря на то, что сегодня даже тонкий лед. Поэтому видео будет крутое, досмотри это видео, пожалуйста, до конца. После окончания видео не забудь поставить палец вверх и обязательно подпишись на эту группу, если ты не подписан. Короче, друзья, тут поклевка только что у Леши. Блядь, перехлестнулась еще была. Да? Я думаю, Это пиздец, на глаза. Сорян за качество, снимаю с айфона. еще была эта, перехлестнулась леска. Не знаю. Подождем. Может, знаешь, почувствовала это напряжение и, блядь, Думаешь, выплюнула? может, или сорвала. Может, укололась тоже. Сука, вот без разгона видно, больше леском накинулась. Короче, походу сегодня будет все хорошо, наверное, с рыбалкой. Ну, как бы хуёво, не зла. Лучше, блядь. Блядь, я хуёво, на глазах почувствовался. Шури, как ты прокомментируешь этот факт? Круть. Ага. Нормально тебе? Шурик, быстро сюда. Пускай покрутишь. О, пошла. Нет, стой. Пускай крутит. Сейчас начни крутить, туда сечи. Ага. Там видео хоть идет? Да. Сука, это мелочь какая-то. Можно мелочь. Можно мелочь. Бля, главное, чтобы не кинул. У меня что-то тоже крутило, потом оп. Остановилось. Ослабила леску. Держи, буду. Так потихонечку, потихонечку. Есть? Да хуй знает. Нихуя там нету. Даже живца нету, наверное. Не, есть. Бросил. Ну, а толку ты Выключи камеру. Привет, друзья, еще раз.
Короче, была только что у меня поклевка одна. Короче, я побежал, я успел, но я не успел, я слишком рано засек леску и начал тащить. Я ее протащил примерно метр два, и она сорвалась. Вот, только что вот была сработка у моего друга Алексея, вот вы видели, он поймал только что, ну, примерно грамм на 600-700 щуку. Вот. Леша опять, короче, тащит щуку. Ой! Сразу цепилась, заеби, что хоть карась живет. Да. Мы рыбаки честные, друзья. Обратно ее, правильно. Таких мы отпускаем. Ебать, как он лед трещит, сука! Ну, таких отпускаем. Плыви, родная. Ну вот, уже 3 сработки всего и 2 щуки. Ну было бы 3, если б я не проебал. А, видишь, карась. Все, дорогие друзья, мы собираемся, уезжаем домой. Мы еще ничего не поймали, но мы очень сильно замерзли. Я чуть, короче, не искупался. Покажи вот это. Смотрите, где я, а где вода. И представьте, какой здесь тонкий лед. Так, пойдем аккуратненько выйдем. Вот, короче. Спасибо, кстати, очень большое, что досмотрели это видео до конца. Поставь, пожалуйста, лайк, я думаю, оно заслуживает его. И если ты не подписан на группу, то, пожалуйста, подпишись на нее. До новых встреч, всем пока.